Психологическая травма залечивает. Он упал? Нет, после того, как у него там складывалось, уже здесь стартовал. Еще надо в эту вниз спускаться. Хотя можно не оставить. Слететь там оставить. Зачем спускаться? А как потом подниматься? Ну я-то поднимусь. Пешком? Видишь, летает что-то сейчас. Вон, видишь, птицы летают. Жижа молодец. Это на оранжевом. Ну, первый сезон летает. Да? Видишь, еще болтает между собой. Олег Жуков, ты на связи? Да. Это ветер. Максик! Тебе надо к ним! Давай, догоняй. Высоту или высоту? Знаешь, ты же должен занимаешься, вот это видишь, вверх. Надо оценить, знаешь, что себя нравится. На той высоте ты же не понимаешь, куда ты летишь, вверх или вниз. Кто это, Серега? Это... У тебя все шипит. Знаешь, там девчонкам своим словам поеду летать. Но они тоже хочет. Ветер усилился, стал стопать. У него это еще та какая-то осталась. Какой кайт? Причем здесь кайт? Параплан. Параплан стоит. По-разному. Блин, давай начнем вот с этого. Ну вот оранжевый стоит полтинник. Этот сколько? Ну Олег его взял за 35, но это все бушные. Серега за сколько брал? За 30 с чем-то, не помню. За 30 с чем-то. Это все будет. Так он год назад брал до подрастания. Ну, может, тоже